Нашей шестой стоянки рядом, значит, между маяком, как-то называется стир чего-то там, какое-то финское название. Так, и, значит, вот мы так расставили, здесь вот оранжевый ковролин такой, я знаю. Вот положили девайсы у нас солнечные, заряжаются, но от них очень мало толку, буквально только плеер заряжают. Вот. Пользуемся мы, нашли прямо, да, розжиг, и очень помогает нам подсолнечное масло. Так, и сушатся наши вещи. Вот. И Николя пошел разузнавать, где здесь, насколько близко здесь какой-то пункт, где мы могли бы воды набрать, зарядить девайсы. У нас уже все в банках энергии не осталось. Вот. Ну и, так сказать, сориентироваться по местности. Ему очень хочется, значит, вначале в магазин сходить, там набрать продуктов, набрать воды, и потом, значит, здесь вот это вот все готовить и так далее. У меня план другой, и вот у нас очень эмоциональные идут обсуждения в последнее время, как-то мы, ну, естественно, мы вот 11-й день в походе вдвоем, очень все так это эмоционально уже начинается, потому что у каждого свои какие-то особенности. Я, например, после себя не хочу оставить ни бумажечки и как-то так одухотворить пространство. А Никас считает, что это ничего страшного, если остаются какие-то бумажки после нас. Вот это очень, знаете, такой основополагающий у нас камень раздора уже на нескольких стоянках. Вот. Ну и плюс еще у меня все-таки цель поход, а у Никаса цель просто за такое, знаете, зависание. То есть немножко прошел, 2 дня стоишь, то есть вот так. Поэтому, собственно говоря, мне нравится и так, и так. То есть мне нравится и позависать немножко, и потом вперед пойти. Вот. Ну, так что все, так сказать, можно договориться еще. И главное, просто вот в походе бывает конфликт. Целая наука есть такая, конфликтология. Главное не зависать на каких-то проблемах. Ну, тут же прощать, естественно, человека, потому что мы сами, так сказать, не ангелы, понятное дело. Вот. И максимально быстро, ну, максимально возможно, так это осознанно мириться. Вот я так считаю. То есть мы, конечно, очень бурно выясняем какие-то моменты, но мы тут же абсолютно как бы не остается, нету осадка после вкусия какого-то неприятного, потому что очень быстро все разруливается. Вот. Поэтому, собственно говоря, мы вот уже в целом, хоть и бывают какие-то, так сказать, разногласия, но потом это как-то быстро все достаточно мирно урегулируется. Так, смотрим наш костерок. Так, ну, у нас, как, так сказать, осталась консерва килька в томате и это БПшки, майонез, лук, там, это капуста и так далее. Вот, так что есть что перекусить. Хлеб у нас есть. Вот. Усилия такими просто очень такой способ хороший, когда БПшка открывается там, и то, что там есть, вот перчик, и что там специи, ты просто высыпаешь на саму эту вермишель, и то есть она вообще превращается в чипсы. И это очень быстро можно перекусить, там, с майонезом, например, даже. В общем, для похода отлично. Все-таки эти пакеты быстрого приготовления, они очень легкие, и можно их и заваривать, и вот так быстро съесть, если... Ну, вчера дождь, все мокрое было, вот, потом мы устали, естественно, мы костер не стали делать, мы просто посмотрели видео с комедию итальянскую с Андриано Челентано, посмотрели там что-то такое название с папарацци, про папарацци. Вот так неплохая местами комедия, в общем. Вот. Ну, хорошо как бы было отвлечься от того, что
еще. Ну, закат еще был потрясающий, вот я его снимала, показывала. Вот, но здесь такое место, что не очень-то искупаешься, там много камней, плюс такой штормит немножко. И так мы стали достаточно далеко, но это здорово, потому что мы отдохнули от шума волн. Здесь очень мягко это все слышится, шум волн. И ветер нас береговой не беспокоит. Так что готовим завтрак. Сегодня ночью скачал через симку, у нас подключен мобильный интернет, что очень удобно в походе. Скачал еще несколько фильмов, но у нас уже закончилась эта самая энергия в девайсах. И еще потом мы очень долго разговаривали, прямо вообще до утра практически, что-то все обсуждали, рассказывали друг другу. Поэтому вот у нас поход такой, знаете, ну как бы не цель, я уже говорила, что скорее не километраж у нас цель, а ну, походная жизнь в том числе, палаточная. Готовили это самое, ну правда немножко сожгли, потому что Никас подошел и мне тут отвлек меня. Вот. И приготовила я, ну вот это самое, картошечку. Сейчас куда вот я хочу это сало с луком положить. И вермишель вот здесь. Вот так. И очень здорово вот овощи с луком. Так что приятного аппетита. Лезгинка. Бухту, и здесь, смотрите, удивительно, как прибой, как далеко от берега. То есть там так мелко, а было еще даже дальше. Вот там где-то вдали. Сейчас мы сидим, отдыхаем немножко. Вот тоже тут водичка рядом. Вот. Погода хорошая, солнечная. Идем, вот сейчас нам нужно вот туда куда-то выйти. Вот. Мы идем по дороге, здесь рядом. Дорога очень песочная. Вот. И сейчас мы вот как-то по прямой этот мыс тоже вот должны пройти. Следующую бухту. Песочная гусеница, наверное. Такая вот. О, переваливается. Песочку среди листиков идет. Здесь новая бухточка, здесь микроклимат свой. Видите, там камни ее защищают полностью. А мы пойдем вот сейчас вот за мысик вот этот. И там отличный пляж. И мы там сейчас покупаемся вон туда. Вот такой жижей есть бухты. Плюхается. Ну, там мы идем. Вроде чуть подальше лучше пляж. Вот там где-то скупаемся. Вот окуналась здесь. Водичка свеженькая. Вот пахнет водорослями. Никас тоже тут пошел, честно, ять будет. Давай. Будет коронный номер Никаса, как он в воду прыгает. Оп.
Сейчас находимся уже напротив озерков. И вот начиная от пляжа серфингистов, уже глубоко, близко. Тут прям немножко заходишь, и уже глубина. Хорошие пляжи. Красноватым таким кусочком, и здесь камушки такие красноватые есть. И мы выяснили, что если идти от этой бухты по Приморскому шоссе, это приблизительно 1,5 километра до продовольственного магазина. Нам нужно закупиться, причем, как нам сказали местные жители, что до Высокинского озера, куда мы вообще-то планировали, как конечная наша станция, что там больше магазинов не будет. Поэтому нам нужно закупать что-то очень легкое и такое, чтобы хватило на несколько дней. В общем, пока такие планы у нас. Сейчас скоро пойдем, потому что солнце скрылось, уже очень даже прохладно. Значит, вот надо идти. Получается, что вот там такой зигзаг, и нам нужно вверх будет подняться туда. И здесь Приморское шоссе недалеко. И по нему, мы рядом с ним пойдем уже в озерки поселок. Камушки красненькие. Вот я спрашивала как раз, как пройти в магазин. Это 6 детьми, 4 их, а 2 они еще взяли у соседей. В общем, здесь так принято еще набирать, кто идет на пляж, все берут соседские детей. В общем, все отлично. Сейчас солнышко, дорожка красивая. Сейчас собираемся и пойдем. Человек мотор ставит. Я даже вначале не поняла, думаю, что это такое. Это подводное ружье и тыры-пыры. Лупоглазый, не мусори написано. По шоссе, и вот дошли до такого места интересного. Здесь квадроциклы можно брать в аренду, судя по всему. А может и нет, может это частное. Ну вот просто так много, кажется, что можно брать в аренду. Так, а мы идем дальше. Это вот такая вот идет туча. Смотрите. Вот магазин продуктовый, мы пришли в озерках. Закупили мы копченого горячего копчения, рыбку, квас, пиво, репчатый лучок, малосольные огурчики, хлеб ржаной. А потом мы покроем это все вот такими уливками с абрикосовым джемом и мороженым. Вот. И сейчас попробуем, я при вас попробую. О, холодненькая рыбка. Конечно, супер. Костей. Это линь. Многовато костей, я просто влезла в это сама. Хвост. Ну, конечно, если бы она только что была приготовлена, она была бы горяченькая, было бы круто. Ну и так здорово. Так что погнали. Такая вот травка, кузнечики. Вот вещи мы вот так вот кинули. Кричат. Здесь какие-то дома. Ну и наше вот такое фуршетное застолье. Высокий такой стол какой-то. Дождь, гром, молния. Мы вот в озерках. И мы на эту самую, на остановку вот мы сюда спрятались. И там находимся. Сейчас дети, дождевики, перебраться на остановку. И вот, ну, уже смотрите, какой солнышко выходит. Так что я думала, что мы сейчас закупимся в магазине. И нам сказали, что здесь где-то недалеко песочный пляж. И мы как-то спустимся и где-нибудь там пройдем. Я не знаю, сколько мы сможем пронести вещи, это само с продуктами пройти. И мы что сделаем? Поставим палатку. Но сколько-то нам надо пройти все-таки. Посмотрим. Что мы так загружены, что нам даже сейчас продукты некуда особо положить. В общем, вот так.
Сейчас вышли от Приморского шоссе к заливу. Вот уже такое солнце село, уже где-то полдесятого, наверное. Что-то долго мы шли от шоссе, как-то казалось ближе. Вот. Здесь камушки после дождя, собака подошла. Вот чья-то собака здесь ходит, еще большая, кстати, такая. Николя пошел искать место налево. А нам вообще-то идти, нам нужно будет туда вот идти. Мы ничего не знаем, что это за мыс такой длинный. Вот. То есть надо будет по карте смотреть. То есть мы километров несколько сегодня прошли с вещами, тяжело по это самое. Вот. Так что заканчивается 11-й день. А сейчас палатку будем ставить.